На днях я выложила видео, как пачкаю мебель. На этот желтый стул был вылит черный кофе, красный кетчуп, белое молоко и одно куриное яйцо. Стул очистился идеально, но, конечно, нашлись комментарии эксперты, которые написали: она подменила стол. Это склейка. Поэтому сегодня съемка на бис, без склейки. Пытаетесь найти, в какой момент я подменила стол, или все-таки пылесос действительно отмывает. Погнали!